разговор. Говорит алкаш другому: пьем мы водку, что такого? Ничего, вреда мне нет, лечит рак и диабет. Мы с тобой культурно пьем, вместе весело живем, и закуска есть у нас, и икра, и ананас. Только вот одна беда, хрен стоял еще тогда, когда молод был и свеж. Выпей рюмку, закусь ешь. Будь здоров, приятель мой, жить осталось нам с тобой лет так 100, а может 200. Лишь бы не было нам мести. Мести от сердечной мышцы, печени гнилой, ключицы, что появятся у нас после тромбов. Вот от ас. Что же делать нам с тобой? Бросить пить, махнул рукой. Нужно спортом заниматься и водою обливаться. Вот тогда вернем здоровье, хрен подымем, заживем. Женимся на умных девках и работу взад вернем. Трезвая эта борода, брать не будет людям. Информацию в сети выложил на блюде. Так и сделали ребята, завелись у них деньжата. Стали жить и не тужить, прошлое хотят забыть. Новая настала жизнь, дети появились. И не помнят было как, хорошо женились. Смысл стиха будет таков, трезвость у нас с рождения. Сбрось проблемы от оков, нужно лишь терпение. Победить порок легко, взял и бросил пить. Без раздумий, прямо сейчас и начнешь ты жить. Будьте здоровы!